Рада вновь приветствовать вас на своем канале, девочки. Ну и полюбившаяся тема стучит, гремит, на порог ступает. То, что сейчас покажет нам танец шамана, произойдет очень-очень скоро. 100% у кого-то из вас произойдет. 4 королевы у меня на столе, 4 традиционных варианта. Выбирайте, как вам будет удобно, а я для вас начинаю. Так, стучит, гремит, на порог ступает. Что 100% произойдет очень скоро. Если вы загадали единичку или королева пентаклей, это стихия огня, давайте посмотрим, что очень скоро произойдет в вашей жизни. Обязательно произойдет. Так. Какая-то тупиковая ситуация. Я бы говорила, что будет какой-то ультиматум, девочки. Вот тут у меня карта ультиматума. Тупиковая ситуация абсолютно. Мне выпадает мужчина, король жезлов. То ли он моложе вас по возрасту, то ли рядом падает ребенок. И знаете, как почувствовать неготовность любить, что ли? Неготовность любить, затяжная какая-то ситуация. Девочки, смотрите, в скором будущем вам либо предложат, вот я бы не сказала, что это предложение работы, здесь как ультиматум работы получается. То есть либо официальность, либо суд, что очень странный расклад сейчас, девочки. Тут карта к размышлению. Вот тут действительно идет ультиматум. Либо потеря работы, либо все. Вот так. Либо суд, либо башня. Все, вообще больше ничего нет. Здесь такое впечатление, что некий мужчина, вы будете поставлены в тупик. Вот как на руба будет поставлен вопрос. Либо работа, либо я, что ли. Вот так вот. И карта, это, знаете, такая безэмоциональная, вот не то чтобы безэмоциональная. Я люблю в пустоту, мне хочется сказать. Такое впечатление, что перед вами просто откроют карты. В каком плане что-то будет выясняться, вот на межи, по справедливости, либо туда, либо сюда. Здесь будет очень болезненно, то есть я так понимаю, вот здесь по семерке 7 дней неделя, вот я не знаю, здесь как бы то ли дается на раздумье какое-то время, и оно короткое, то есть либо туда, либо сюда. Вот как любовь невозможна, да, то есть, ну, это, знаете, это когда, вот у меня, знаете, что представляется сразу, вот почему-то у меня в юности жила пара, очень достойные люди, ну, вот я вам так скажу, когда женщина строила свою карьеру, но, по сути дела, как бы мужчина остался за бортом, да, муж остался за бортом,
И когда либо работа, либо семья, да, либо работа, либо я, потому что я так больше не могу, да, то есть это не любовь, это не жизнь, это не вот так как-то идет. И здесь вот что-то сродни, может это совсем другая ситуация, но здесь как бы поставлены, будут точки, расставлены точки над «и», здесь по лезвию ножа. И очень маленький зазор времени, чуть ли нет такого вот внезапно, прямо здесь и сейчас, но здесь думай либо все, либо теряешь тут, либо теряешь тут. Вот так у меня показывают карты. И это будет достаточно скоро, девочки мои дорогие, потому что здесь карта по всем таким скоростным картам, расклад по скоростным картам прошел. Вот здесь у кого-то либо терпение лопается, либо ну такое даже давление с какой-то стороны, вот я бы сказала, просматривается. Так, позиция номер 2. Позиция номер 2. Кто загадал двоечку, либо выбрал себя королевой мечей. Давайте посмотрим, что же здесь достаточно скоро произойдет. 100% произойдет. Прям стучит, гремит. Где-то это уже начало формироваться, да? Посмотрим. Честно, я смотрю на расклад, у меня только одна мысль мелькает по этому поводу. Я приведу, наверное, как я раньше делала, жизненный пример, а потом попытаюсь с разных сторон покрутить эту ситуацию. Есть мужчина, который 100% за рулем, причем у него работа за рулем. Сначала можно было подумать о таксисте. С другой стороны, это знаете, на что похоже? Когда у тебя новое авто, то есть приобретение авто, и ты пытаешься сдать права. Сдать на права, простите. Но вот мне в первую очередь именно такая вот, то ли вам это будет не даваться, то ли что. Но вот знаете, он вам как помогает, и помогает за рулем. Вот именно вот так показывают карты. Но вы как будто, девочки, не обижайтесь, но мне таки хочется сказать, он говорит, ну ты овца, ты тупишь, тебе нельзя еще. Знаете, как будто бы подходят сроки, когда нужно дать какую-то бумагу по поводу вот этого авто нового, да, а вам говорят, ты не готова, ты еще тупишь, вот так. То есть нужно перекрутить, да, то есть нужно что-то перекрутить или продлить, чтобы как бы вот это вот получить, вот эту бумагу. У меня именно так. И вот это вот продление, девочки, вы знаете, вот как будто бы вам откажут в назначенное время, и у вас как будто бы так это все, знаете, такая пустота сразу, да, вот такое вот, как, вообще я вам скажу, дурная трата времени будет его в чем-то убеждать. Вот я еще раз говорю, как будто бы вы учитесь водить, а вам не дадут права. Скажешь, дорогая, учись, потому что ты не готова, тебе еще надо время, да, тебе еще надо время. Мне вообще почему-то хочется сказать, что для вас это будет прямо как нож в сердце и унизительно почему-то. Этот разговор обязательно произойдет, вам откажут в каком-то документе, связанной с машиной новой, с помощью мужчины, который за рулем. Вот так у меня показали карты, девочки. Ну, за что купила, за то и продала. Может, это сродни подобная ситуация, но вот это легла сюда прямо как картина маслом, понимаете? Вот этот пример. Это была позиция номер 2.
третья позиция, мои хорошие. Давайте посмотрим по позиции номер 3. Кто загадал троечку, либо выбрал себя водной стихии, давайте посмотрим. Давайте посмотрим, что выстрелит вам. Вот стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает, что очень скоро произойдет в вашей жизни. Девочки, вот тут смотря кто смотрит. Давайте так скажу. Здесь за кадром сразу могу говорить, когда нужно принимать решение. И решение принимаете отнюдь не вы. Я бы сказала, что за кадром есть мужская энергетика и есть еще одна женщина. У меня есть семья и есть та женщина, которая содержащаяся в тайне. Значит, смотрите, я читаю расклад прямо, но вы принимаете свою, вот вы смотрите расклад. Если вы любовница, вы смотрите, что получается для любовницы. Если вы жена, то вы смотрите, что получается для вас по раскладу. Я не знаю, с кого сегодня считали карты. Смотрите, девочки, здесь как третье лицо мужской энергетики, то есть мужчина, давайте прямо называть вещи своими именами, запутался, вот мне хочется сказать, уже запутался в своих намерениях, знаете, когда не знаешь, что делать, вот как будто бы утонул в своих мыслях, как будто бы человек очень долго думает, и вдруг наступает, и думает он именно о любви. Он как будто бы с двух женщин сравнивает, люблю ту или люблю эту, да? Где-то должен быть разрыв. У меня карта показывает уход из брака, девочки. Вот как бы человек, идущий за своей страстью. Я не говорю за любовь. Вот знаете, как карты показывают? Я не могу удержать, извините, конец в штанах. И как бы любовь в семье, она уже как бы болезненна, но она как бы притупилась, что ли, или закончилась. Вот когда человек принимает решение, что не могу удержать себя, и ухожу к той, которая за ширмой, что называется, причем я бы сказала, что очень может быть с тем, чтобы создать новый союз. Вот так. Это когда мужчина запутался в трех соснах, да, когда мужчина запутался между семьей и любовницей. Я бы сказала, если смотрит жена, то здесь вас ждет разрыв брака, девочки. Если смотрит любовница, то с точностью до наоборот. И здесь наконец-то будет принято решение. Единственное, девочки, я сейчас хочу вот эту карту доложить. Ну, слава богу, нет. Нет, девочки, я задала просто вопрос, имеет ли место, просто такие карты выпали, имеет ли место приворот или любая другая магия. Нет, девочки мои дорогие, мужчина в отчаянии легко этот не дастся. Вот как будто бы он сравнивает, кого люблю больше, а люблю ли я здесь, а стоит ли жить человеком, которого я разлюбил. Это я сейчас о жене, но я не вижу любви к любовнице. Я вижу страсть, я вижу бешеное желание быть, я хочу быть с тобой, у меня аж свистит, аж картит, да, вот именно с тобой, но это не про любовь, хотя намерение вроде бы как серьезное. Но я говорю просто, я всегда за прямоту и за честность. Если выпало так, то выпало так. По сути дела, девочки, здесь это очень решение быстро, скоро будет озвучено, скорее всего, двум сторонам, либо одной из вас. И я могу сказать, чем это закончится, мы не знаем.
У нас с вами вопрос, что очень скоро произойдет. Здесь действительно либо будет подано на развод, либо что-то в этом роде, но здесь брак скрипит по швам, здесь официальные отношения разрушаются однозначно. Очень болезненно. Вообще по карте видно, что человек долго тужился, думал, и вот это вот решение выносится на гора, собственно говоря. Любовь в семье присутствовала, но она как бы пришла к разрушению, вот так показывают карты. То, что до любовницы, вроде бы намерение серьезное, но я не вижу здесь, на чем основываться будет новый союз. Пока что вижу только на сексуальном влечении. Вот так показали карты позицию номер 2. То есть, если смотрит меня любовница, я могу сказать, чувств у него к вам, во всяком случае, пока нет. Да? Здесь страсти, здесь человеку вы интересны как женщина. Это любовь к телу называется, девочки мои дорогие. Это была позиция номер 3. И 4-я, последняя позиция. Кто загадал 4, либо выбрал себя огненной стихии, давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает. Что очень скоро произойдет в вашей жизни? Очень-очень скоро. Угу. Но это не совсем личная сфера в таком разе. Хотя девоньки, смотрите, я бы сказала, что здесь вы где-то официально устроены, работаете на мужчину, либо непосредственный ваш начальник мужчина. Причем мне вообще хочется сказать, что вы такой вот мозговой донор. То ли воплощались в жизни ваши официальные идеи на предприятии, в котором вы работали, то ли мужчина перехватывал вашу инициативу, выдавая ваши идеи за свои. Вот мне вот так хочется сказать. У вас к нему, вот вы работаете вроде бы как в тандеме, да, и зарабатываются деньги. Причем я бы сказала, что в первую очередь у вас почему-то с деньгами как бы туго, либо вам тяжело дается применение, судя по всему, своих знаний, своего умения, своих навыков, может быть, талантов, я не знаю. То есть, казалось бы, развиваться и развиваться, но у меня, я не вижу как прямую кражу, но когда за двоих работает один, а лавры получает один из двух, да, другой, вот так. И у вас к этому мужчине очень большие претензии. Девоньки, я могу сказать, очень скоро, я так понимаю, что будет совершенно неожиданно для вас, вот совершенно неожиданно для вас предложено какое-то место, очень светлое, я не знаю, почему мне так показали, очень светлое место, сейчас я попытаюсь сформулировать. Сейчас по-другому скажу. Либо у вас появится неожиданно, вот вас осенит буквально, как сделать так, чтобы человек просто опустился на землю, да, или
мне показывают карты место работы новое, либо ваше новое какое-то предприятие, где вот куда вы попадете совершенно неожиданно, где вы сможете проявить себя и свысока посмотреть, как он без вас там загибается. Производство ли, или проучить вот этого мужчину. Я должна сказать, что очень будет болезненный уход с работы, именно с официальными вещами связанный. То есть здесь либо разделение чего-то, либо кто-то что-то кому-то должен будет сплачивать. Но вот здесь прямо такая война-войнушка получается между вами. Но вы проучите этого человека. Вот какая-то идея, вот что-то неожиданно, такое озарение вот буквально приходит, где вы сможете положить человека, из-за которого, вот, который, скажем так, имеет деньги, может быть, славу, деньги, шансы, благодаря вашим стараниям, вот вы его как опустите, да, хочется сказать, и буду наблюдать, как ты загибаешься, как ты стал жертвой, да, я буду смотреть со стороны на свою жертву, буду смотреть свысока. Пишите мне, пожалуйста, в комментарии, о ком это может идти речь, потому что у меня очень странно выпали карты в этом раскладе, и расклад достаточно странный такой получился, девочки мои дорогие. Вот такие 4 варианта мы сегодня с вами имеем. Работаю сегодня для вас по обоим каналам. Не забывайте ставить лайчики, писать комментарии. И уж в первую очередь не забывайте жать колокольчик, чтобы приходили уведомления о всех моих вышедших видео. А я говорю вам пока-пока. До новых встреч.